Всем привет! Зрители, и сегодня с нами Эрика Булавкина. И смотрите, Ром вернулся, он потерялся, у нас 3 дня не было. Ладно, уйдите. Ну, все-таки я буду сегодня рисовать карандашами. Я уже не помню как. Я красками рисовала. Вот. Вот у меня такой альбом. Я, кстати, школу, как его там, раньше всех закончила. Школу раньше всех. Так, я уйду в деревню, и вы можете не будет 2 недели видео. Так, ну вот, рисовала, я больше буду снимать. Блин, не потребуется весь альбом. Так, вот, я белый лист, и буду я рисовать вид из окна. И тогда нам надо приблизиться к окну. Пойдемте. Будем начинать рисовать. Так, я вначале камеру перенесу. Мне надо вид из окна рисовать. Мама, мне вид из окна надо рисовать. Я постоянно буду смотреть в эту сторону, чтобы увидеть. Так, вы пока тут. Стойте, Что, Люка? Тихо! Ага. Ну вот, я вот тут окном. Правда, я буду вставать, чтобы увидеть вид из окна. Вначале я скрашу голубым фоном. Вот до сюда. Нет, я пляж нарисую. Вот водичка. Рисую. Вот водичку я рисую. Голубым фоном. Голубой фон — это водичка у меня. Крутой голубой фон. Водичка. Там когда я быстро рисую и иногда заступаю. И тут я неправильно нарисовала и чуть-чуть заступаю тут. Нет, это не вода. Так, вот так. Воду я раскрасила. Теперь буду рисовать солнце и песок. Сейчас солнце рисую. Это я не окно, я уже песок раскрашивала. А солнце... Ой, это не солнце. Я уже раскрасила, нарисовала. Вот так. Так, вот, я нарисовала. Ну вот, так. Хотя у меня же не сломать. Чего я тружу? Солнце у меня будет более ярким, на с лысиной. Вот, более яркий. И это более такой насыщенный, надо придать. Все, я пойдем чуть-чуть придала свет. Он не скрывается. Ладно. А теперь я рисую облака. Их, конечно, трудно будет нарисовать. Я не буду невидными. Но я попробую. Так, облака у меня видно пока. Поэтому она... Так, вот облачко и вот облако. Это мой брат Илюха. На канале. Я уже снимаю 4 минуты 37 секунд или 38. Там секунды быстрые. Ага. Так, иду на канал.
Мне нельзя видео на паузу поставить. Это, Верика, кстати, давайте сыграем нормально. Ангелина. Так, ну вот, я нарисовала, теперь мне нужно нарисовать. Ну, я быстро говорю, мне да, чуть-чуть непонятно, что говорю. Так, ну я быстро говорить, чтобы быстрее видео закончить, потому что у меня если долго будет, то не вот это не могу сказать, могу. Не, запутаться. Можно запутаться. Поставить так. Так, ну вот. Мне надо волны сделать. Волны, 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 где синий карандаш. Ну, чуть-чуть я не буду похож на облако. Так, ну мне нужен синий. Вы думаете, это развлекательно? Но это нет. И вот волна. Дети, хватит играть. Так, вот. Вот я вот так нарисовала. Чтобы хоть раз взялись. Так, и теперь мы будем рисовать человечка в... Ой, мне как непонятно получалось. Вот он купается. Идет из воды футболки из воды. Ангел знает? Что? Да, знаю. А это чей? Плавательной футболки из воды. А это чей? Илюхин. Все, я нарисовала. А где твой? Тихо ты. Да. Вот как я нарисовала все это. Кому нравится, ставьте лайк, подписывайтесь на мой канал и пишите в комментарии запросы. И всем пока-пока. Всем пока-пока.